Поздравляю, молодцы, красавцы. Пидорасский ебаный, сука, урод, блядь. Дебил. Ой-ой-ой! Что, ты успел?
Что взяла? Ничего не забыла? Не знаю. Ой! Педрила, блядь. Оружие разбито? У тебя нет. Живой? Живой. Вот долбоёб, Мать-то, блядь, вот он. На нахуй. Очень заняты делом, перед праздниками, у всех мужчин много, перейдем к главному. О, блядь! Спасибо большое. Но в этот день я как раз стараюсь быть менее занятым, чтобы оставалось время для поздравлений, чтобы никто не остался забытым. Поэтому самое главное, чтобы наша прекрасная половина знала, Пиздец тебе, мужик, блядь. не менее прекрасная и физически. 10% на бытовой и полукоммерческий линолеум. Надежный выбор для дома и дачи. Подробности на сайте стройдаром.ру или по телефону 33 и 5 пятерок. Toyota RAV4 с впечатляет возможностями. Полный привод, мощные двигатели, самые актуальные опции. Теперь от 998 тысяч рублей. Также вы сможете воспользоваться привлекательными условиями кредитования в Toyota Центр Самара Аврора. Цена указана на комплектацию пластик. Срок акции до 31 Ёб твою мать! и на сайте toyota-avrora.ru. Кредитование осуществляется парень, стой! Поддержки ООО Toyota Motor. Toyota. Во всех цифровых супермаркетах ТНС честная рассрочка. 0% переплат, 0% первоначальный взнос. На срок до 12 месяцев. Успейте купить по выгодной цене ноутбук.
смотрела я передачу, как посадили эту женщину в детском, в доме малютки. Мама, я в аварию попала. Этот на красный пошел. Да. Караул. Я когда вижу такое, я прямо... Тут хоть ладно, тут хоть дым из труб идет. Обалки! Ты где был-то? Жрал, наверное. Эй! Блять! Машину только на стену эту поставь. Да. Сейчас мы дойдем, передачу с регистратором, если нам будет. Известные годы студенческие. Классно же, ведь самые известные в мире монстры только учатся пугать. Тормозим, ребята, авария, тормозим на Москву. Ну, На старом, на
заблаговременно. Еду, мигаю. Чудо. Что, наверное, подождем? Давай. Что, скоро уже заберете? Нет? А? Сдвинься туда.